когда у меня будет зять, я скажу ему только одно. Если однажды твое сердце изменится, не ломай ее, просто верни ее домой. Для тебя она жена, а для меня моя маленькая девочка, которую я носила на руках, защищала и любила всю жизнь. И если ты забудешь, как ее беречь, отпусти. Я напомню ей, кто она, потому что она была моей принцессой задолго до того, как стала твоей королевой.